Также передается, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что не будет такой земли, на которую не ступит Даджаль, кроме Мекки и Медины. И каждый раз, потому что на каждой бреши, в каждом месте находятся ангелы, стоящие рядами, которые охраняют. То есть Даджаль обойдет всю землю и все поселения. Если же говорить о скорости его передвижения по земле, то передается, что сподвижники спросили у посланника Аллаха, какова же будет скорость его движения на земле. Он сказал, подобно дождю, который гонит ветер. Или, как некоторые ученые сказали, что это как тучи, которые гонит ветер. И это будет великая смута. Однако, несмотря на тяжесть хватки, суровость, чудеса, которым будет обладать Даджаль, все равно среди верующих будут те, кто выйдут к нему, бросив вызов. И во время тяжести узнается, насколько сильный иман у человека. Во время испытаний узнается, насколько он является верующим, потому как он будет держаться за истину. Передается от Абу Саида, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, рассказал нам длинный хадис, в котором предостерегал от Даджаля. И среди того, что он сказал, было: выйдет Даджаль, и направится к нему верующий мужчина, и его встретят вооруженные охранники Даджаля. И они спросят его: куда ты направляешься? Он скажет: я направляюсь к этому, который выше. Они спросят его: неужели ты не уверовал в нашего Господа? Он скажет: наш Господь не скрыт, то есть мы знаем, кто наш Господь. И тогда они захотят его убить. И тогда одна часть их скажет другой: разве вы не помните, что ваш Господь вам сказал, то есть Даджаль, чтобы вы никого не убивали без него? И тогда с ним отправятся к Даджалю. И когда этот верующий увидит Даджаля, он скажет: о люди, это Даджаль, о котором говорил посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Тогда Даджаль повелит, что его расстелили по земле, и скажет: возьмите его и разорвите его. И станут его избивать, его спину и живот. Затем Даджаль спросит его: ты веруешь в меня? Он скажет: нет. Ты Масих ад-Даджаль. Тогда он прикажет, чтобы его распилили пилой от макушки его до головы до промежности на две части. И его распилят так, что расстояние между двумя частями его тела будет расстояние выстрела стрелы. И Даджаль пройдет между двумя этими частями тела, затем скажет ему: поднимись. И он встанет, живой. И Даджаль спросит его: разве ты не уверовал в меня? Тогда он скажет: я только убедился, что ты Масих ад-Даджаль. И скажет: о люди, он не сможет этого сделать ни с кем из людей после меня. Тогда Даджаль разозлится и захочет зарезать его. Но Аллах сделает так, что место от его шеи до ключицы станет медным, и он не сможет его зарезать. Тогда его схватят за руки и ноги и бросят. И люди подумают, что его бросят в огонь, но его бросили в рай. И это самый великий шахид у Аллаха Всевышнего из людей.